Здравствуй, мама. А вот опять пишу письмо. Здравствуй, мама. Все как прежде, хорошо, все нормально. Светит солнце, а в горах стоит туман. Мать не знает, как бывает трудно нам. Мать не знает, как мы ходим по горам, как проходят наши юности года в Дагестане, где идет война. Под шум взрыв гранат шагает наш отряд, там где-то далеко в горах стрельба. Под шум взрыв гранаты трассера летят, и от разрыва вся дрожит земля. Взлетают вертолеты, мы идем вперед, и не отступим мы с тобой назад. Молодыми мы приехали сюда, в Дагестан, и сейчас идет война. Не забыть мне тех суровых майских дней и лица погибших парней.